Смотр художественной самодеятельности. Мы славим Россию, женщин. Объявляем открытым. Русь, Россия. В этих словах есть что-то от рассвета, от вольного ветра, от шума тайги с посвистом птиц, от весеннего всплеска волны на реках и озерах, от рокота синих морей и океанов. В этих сладостных звуках есть что-то от истока жизни, нарастающего и бегущего, то в солнечных просветах, то в гуманных дебрях. Исток жизни – женщина, мать. Ты – женщина, и этим ты права, Ти. Драматический коллектив «Новация» представляет сказку «Приключения трех поросят и красной шапочки» в обработке Минеева Владимира. Жили-были на свете три поросенка, и звали их Гав-гав, Нуф-нуф. Ниф-ниф. Они были очень веселые
построил домик каменный. Ниф-Ниф домик построил из веток, а Нуф-Нуф построил себе домик из соломы. Вот полсвета обойдешь, обойдешь, обойдешь. Лучше дома не найдешь, не найдешь, не найдешь. У меня хороший дом, новый дом, прочный дом. Я не стащу, дождь и гром, дождь и гром, дождь и гром. Пойдем посмотрим, что нам себе выстроит дом. Пойдем. Это что? Это что это? Дом для поросенка или крепость? Дом поросенка должен быть крепостью. Я, конечно, всех умней, всех умней, всех умней. Домик строю из камней, из камней, из камней. Ни в какой на свете зверь, хитрый зверь, страшный зверь не ворвется в эту дверь, в эту дверь, в эту дверь. Ой, ой, посмотрите, как он боится волка. Волки бывают только в сказках. Пошли. Ну, фу. Нам нечего здесь больше делать. Пойдем. Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Где ты бродишь, глупый волк, страшный серый волк? Вот мы его поймаем, за хвост его сваливаем, завяжем и ногой еще, ногой. И прутом его. Это кого это вы ногой? Это кого это вы прусом? Ах, вы поросят! Ах, ты старый мороз! Помешало серому разбойнику поймать поросят. И не укрылись в своих домиках. А ну-ка, вылазь! Нет, не выйду. Ага, ты еще и грубить? Ну, берегись. Сейчас я твой домик-то весь раздую. И волк начал дуть. Когда волк дунул в третий раз, домик поросенка развалился. Ворот! А, теперь-то я вас обоих за раз и сожру. А ну-ка, выходите. Не выйдем. Как не выйдешь? Выходите. Не злите дядю. И волк снова начал дуть. Ну, держитесь тогда. А потом волк решил пойти на хитрость. Ладно, я передумал вас кушать. Больно вы худые и маленькие. Пошел-ка я домой. Волк ушел. Он сказал, не будешь наесть. Он сказал, что мы худые. Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Где ты бродишь, глупый волк, страшный серый волк? А волк нарядился в овечку и пришел снова к домику. Это я, маленькая бедная овечка. Я так проголодалась и замерзла. Пустите меня погреться. Овечка это не волк, овечку можно пустить. Ах да! Ну, держитесь, поросят. Сейчас я вас всех раздую и съем. И волк начал дуть. И когда волк дунул третий раз, домик развалился. Ага! Ай! Ой, мороз! Опять ты здесь! Ну, я тебе тоже! О! Теперь-то я вас троих съем! Ага! А ну-ка, выходите! Не выйдем. Это как так не выйдем? Опять грубости! Выходите, я кому сказал! Уходи, зубастый зверь, не царапай нашу дверь. Крепко запер теремок, на засов и на замок. Ну, берегитесь тогда! Сейчас я и ваш дом раскатаю по бревнышку. И волк снова начал дуть. А?
Сонечка, ты моя вкусная. Ты куда это собралась? Вот несу своей бабушке горяченькие блиночки со сметанкой. Какая Угощайтесь, хорошая. пожалуйста. Ой, спасибо тебе. Прекрасная шапочка, не ходи этой дорожкой. Ты иди по той дорожке. Да. Гони по ней быстрее придешь к своей бабушке. До свидания. До свидания. До свидания, красная красная. Если долго по тропинке, то потихо бежать, то, пожалуй, то, конечно, то наверно, то, возможно, можно в Африку прийти. На лесной полянке в домике жила старенькая бабушка в красной шапочке и поджидала свою внучку. Ой, солнце уже высоко. Скоро красная шапочка придет. Какой-нибудь не было. Ой, стучит. Внучка, Аленушка моя. Ой, старая! Аленушка тебя! Ну, иди отсюда в чулан! Серый разбойник. Погоди, придут охотники, они на ночь. Ага, пришли, я понял. Ох, старая сидит тут. Сейчас и внучку дождемся. Вот. Потом заодно и сразу обоих истерем. И волк стал поджидать красную шапочку. Идет. В Африке реки вот такой ширины, в Африке горы вот такой вышины, крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты. Кто там? Это я, бабушка, красная шапочка. Ой, внучка, заходи, не заперто. Здравствуй, бабушка. Здравствуй, внученька, красавица. Как вы здоровы? Хорошо, внучка, хорошо. Вот тебе блиночку со сметанкой. Ой, какая внучка, спасибо, красавица. Вот и цветочки по дорожке насобирала. Спасибо, внученька. Почему у тебя такие большие глаза? Это чтобы внученька тебя лучше видела. А почему у тебя такие большие уши? А это чтобы внученька тебя лучше слышал. А почему у тебя такой большой нос? А нос, внученька, у меня большой, чтобы тебя лучше нюхать. А почему у тебя такие большие зубы? А зубы у меня, внученька, большие. Чтобы тебя лучше кушать! Вася, иди в помойке! Ты гад такой! Аркуша миленькая, лети скорее за охотника! Иди на помощь! Какой кошмар! Ну, уморился сегодня. Ой, маленько отдохну. Карл, какой кошмар! Что такое? Что случилось? Волк собирается съесть красную шапочку и ее бабушку. Ох ты, боже мой, горе-то какое, беда-то какая. Лети, Каркушенька, за поросятками из соседней сказки, а я побегу за охотниками. Ой, скорее! Карл! Что это такое? Что случилось? Волк съел красную шапочку и ее бабушку. Как съел? Когда съел? Нет, еще не съел, но может съесть, если мы их не спасем. Ну погоди, серый негодник, уж мы пощекотим твои ребрышки. Уж и расчешем мы твою шерстку. Вперед, смелые, бесстрашные охотники! Вперед, друзья! А волк спокойно спал в избушке. Где моя мама? Где моя дочь? Куда ты их дел? Ой! Где они? Я больше не буду. Где они? Здесь. Вот сейчас я их приду. Вот они, бабушка, внучка. Выходите. Доченька! Карл, держи серого! Ой, мама. Ой, не убивай меня, пожалуйста. Не убивай. Я хороший. Я просто кушать хотел. Вот я люблю блинчики со сметаной.
халву никогда не съем. Простите. Ага. Снова бедная овечкой притворяется. Только всех нас тут съесть собирался. И поросяток. И вот нас вот с внучкой. Бабушка, больше не буду. Ага. Простите меня, Можно больше ли не тебе верить? Можно? Можно. Ну да. Не знаю, не знаю. Доченька, как ты думаешь, а? Поросятки, можно ему поверить? Простим мы его? Прости! Ну ладно уж, простим. Так и быть. Если с другом вышел путь, если с другом вышел путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне знай, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне знай, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. На медведя я, друзья, на медведя я, друзья, выйду без испуга. Если с другом буду я, если с другом буду я, а медведь без друга. Что мне снег, что мне знай, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне знай, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Белым снегом, ночь метельная ту стежку замела, по которой я с тобой, родимый, рядышком прошла. По которой я с тобой, родимый, рядышком прошла. Помнишь, милый, наши встречи и слова любви, что ты мне говорил? Почему ж ты те минуты, те часы свиданий наших позабыл? Почему ты те минуты, те часы свиданий наших позабыл? Я страдала, ожидала, я ждала тебя, звала тебя в тоске. Только стежка пропадала, след знакомый затерялся вдалеке. Только стежка пропадала, след знакомый затерялся вдалеке. Белым снегом, ночь метельная ту стежку замела, по которой я с тобой, родимый,
песню прожить никак нельзя. И группа «Шанс» танцует для вас сейчас, друзья. Давай,
очень сильный кулак. Вова чума. Вова чума. Вова чума. Вова чума. Вова чума. Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? Кем ты делишь печаль? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? Кем ты делишь печаль? Но кто тебе сказал, что нынче осень? Извините, товарищ. Извините. Ну что, праздники-то кончились. 8-е прошло, сидим, без денег. Думаю, Толяна. Он говорит, пойдем, говорит, икону пройдем, пропьем. Я говорю, да ты что? Бог накажет. Он говорит, а он тебя и так уже наказал. Посмотри, какие-то суроры. Ну что, пошли. Ну, в церковь приходим, да? Спрятались, стоим, ждем, пока все уйдут. Ну. Ждем. Вроде разошлись, одна бабка стоит, курит. И шепчет. Да. Господи, услышь. Толя, ты слышь, что тебе? Она говорит, ты кто? Она говорит, спроси, что надо. Она говорит, зять меня пьет, все из дома волокет. Толяна говорит, ну, скажи, говорит ему в Ене Огненной, если будет пить. Ну, она говорит, спасибо. И не уходит. Толяна, ну что тебе еще, говорит, надо? Она говорит, невестка у меня. Он говорит, скажи, и ей тоже, говорит, в Ене Огненной, если пить будет. Она говорит, меня не пьет. А что? Из дома, говорит, не огонь. Скажи, будет гнать, и она сгорит. Ну, так говорит, спасибо, Господи. И не уходит. Она говорит, что тебе еще надо? Ну, она говорит, кадочку бы мне скинуть. Сынок. Ладно, говорит, девушка, иди домой. Ну. Так говорит, спасибо. И не уходит. Толян ждал, сам уходит. Он говорит, о, у этого рожа, как у моего мужа, который от водки помер. Такая, говорит, бандитская небритая. Это, говорит, пойдет. Взялись они под руку и пошли. Как молодые в церкви. А я иду, думаю, слава тебе, Господи, что икону не украли, бабку только взяли. Теперь-то Бог не накажет. Как хотела меня мать, исполняет фольклорная группа «Ручеек». Как хотела меня мать, да за первого отдать. А тот верный, да неверный, ой, не отдай меня, мать. А тот первый, да
большого роста, ой, не отдай меня, мать. Как хотела меня мать до Семова отдать, А тот Семый ходит невеселый, ой, не отдай меня, мать. А тот Семый ходит невеселый, ой, не отдай меня, мать. как хотела меня мать до 8-го отдать, А тот 8-й парень перерослый, ой, не отдай меня, мать. А тот 8-й парень перерослый, ой, не отдай меня, мать. как хотела меня мать за 9-го отдать, А 9-й бедный небогатый, ой, не отдай меня, мать. А 9-й бедный небогатый, ой, не отдай меня, мать. как хотела меня мать за 10-го отдать, А 10-й красивый богатый, ой, не хотел ее брать. А 10-й красивый богатый, ой, не хотел ее А 10-й красивый богатый, ой, не хотел ее Вдоль по улице метелица метет, за метелицей мой миленький идет. Ты постой, постой, красавица моя, дозволь наглядеться на тебя. Ты постой, постой, красавица моя, дозволь наглядеться, радость на тебя, на твою ли на приятную красоту, на твое ли да на белое лицо. Ты постой, постой, красавица моя, дозволь наглядеться, радость на тебя. Ты постой, постой, красавица моя, дозволь наглядеться, радость на тебя. Красота твоя свела меня с ума и сушила добра молодца меня. Ты постой, постой, красавица моя, дозволь наглядеться, радость на тебя. Ты постой, постой, красавица моя, дозволь наглядеться, радость на тебя. Ты постой, постой, красавица моя, дозволь наглядеться, радость на тебя. Ты постой, постой, красавица моя, дозволь наглядеться, радость на тебя. Ведите задержанного. Ну, рассказывайте. Знаешь, что скажу? Ну как что? Рассказывайте, как дело было? Я уже 3 раза рассказывал. Лучше уже.
Ну, 4-й раз рассказывайте. Ну это, автобус ехал домой. Нормально ехал. Ну, тут это, тетка залазит, ну прикинь, заперлась его в автобус, такая здоровая. И кошелка у нее такая вот, больше ее, и села напротив меня как раз. Так, Вот. дальше. Ну и вот. А водитель говорит, приобретайте билетики. Ну, она это, кошелку открывает, достает сумочку, закрывает кошелку, открывает сумочку, достает кошелек, закрывает сумочку. Открывает кошелку, кладет сумочку, закрывает кошелку. Открывает кошелек, достает деньги, закрывает кошелек. Открывает кошелку, достает сумочку, закрывает кошелку. Открывает сумочку, кладет кошелек, закрывает сумочку. Открывает кошелку, кладет сумочку, закрывает кошелку. Деньги передал. Все? Нет. Ну, рассказывайте дальше. Я Билет записываю. ей, билет передали. Ага. Ну это. Открывает кошелку, достает сумочку, закрывает кошелку. Открывает сумочку, достает кошелек, закрывает сумочку. Открывает кошелку, кладет сумочку, закрывает кошелку. Открывает кошелек, кладет билет, закрывает кошелек. Открывает кошелку, достает сумочку, закрывает кошелку. Открывает сумочку, кладет кошелек, закрывает сумочку. Открывает кошелку, кладет сумочку, закрывает кошелку. Нет. Сдачи ей. Дальше. Водитель отправляет сдачи. Открывает кошелку, достает сумочку, закрывает кошелку. Открывает сумочку, достает кошелек, закрывает сумочку, открывает кошелку, кладет сумочку, закрывает кошелку. Открывает кошелек, кладет сдачи. Открывает кошелку, достает сумочку, закрывает кошелку, открывает сумочку. Кладет кошелек, закрывает сумочку. Открывает кошелку. Кладет сумочку, закрывает кошелку. Нет. Билеты и назад вернуть. Ой, за что? Открывает кошелку, достает сумочку, закрывает кошелку, открывает сумочку, достает кошелек, закрывает сумку, открывает кошелку, кладет сумку, закрывает кошелку, открывает кошелек, кладет билет, закрывает кошелек, открывает кошелку, достает сумочку, закрывает кошелку, открывает сумочку, кладет кошелек, закрывает сумочку, открывает кошелку, кладет сумочку, закрывает кошелку. Все. Все. Ой, слушай, ой, знаешь, что я тебе скажу? Я бы ту тетку давно бы убила. Так я и убил. Ой, слушай, держи права, молодец, свободен, а? Да. Ой, да таких убивать надо сразу. Ура! Свобода! Кошелками, ой, ой, пойдем, команда, пошли. Растяни, мехи, гармошка, играй наяривай. Очень скучный бабка ёшка, ой, не разговаривай. Шла лесной стороной, увязался чуть за мной. Думала мужчина, что за чертовщина. Я была на веселье, летала на метле, хоть сама не верю я, в эти суеверия. Дико залопаний день, білим разом на весілля я прийшов. Ти нема, підманула, підвела. Ти же мене підманула, ти же мене підвела. Ти же мене молодого з морозом звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого сумасразу звела. Ти козала во віторі, підцілуєш разів 40, я прийшов. Ти нема, підманула, підвела. Ти же мене підманула, ти же мене підвела. Ти же мене молодого з морозом звела. Я ж тебе
вам мира, счастья, радости, любви. Чтобы песня в душах не смолкали, чтоб с теплом в сердцах от нас ушли. Всего доброго и до новых встреч.